Хорошо. Да. Да. Вас на усиление сюда. Здесь, ну вот, видели, да, всю, всю дорогу и везде. Там поставили СПГ-9. Сюда фагот, там фагот. Если будут идти сюда. Получается шалонированная оборона. механо лучше три работать по одному танку. Разумеете? Не по танку взяли, О, я буду героем. Одного завалили и девять обратно, понимаете вы? Подошли, втроем, выстрелили, упали и ушли сразу. Гусеницы стреляют <рес> или по два, или по, двой, по три, или по два. Работать на одного. Выстрелили, упали и ушли. Сразу уходить после выстрела. Не да? смотреть, куда у вас там оно пошло, как а оно завернуло. Страху, за не мамы на своей земле Мы кроку назад. Вперед може. Один може не попасти, другий попаде. Коли тебе напарник не розуміє, це очень плохо, тому що коли ти йому об'ясняєш, що йому потрібно робити, а він противоречить тобі навіть Подивитися якось на нього і він зрозуміє, що треба робити, і я кажу, завдання буде виконане правильно. А не на біч працювати і толку буде ніякого. Это люди є! Противотанковые средства есть. Чем дать отпор есть. Корректировщики огня работают очень хорошо. Наша артиллерия накрывает их с точностью. Вчера, как поговорили, сказали, на 5 с плюсом отработали. Они зашли с силами, получили свою дозу и откатились. Больше пока не хотят. Работают тоже издалека.